Наступили нелегкие для студента учебные будни. Никто и ничто не стоит на месте. Вот и сегодня, 4 сентября, в инжиниринговом центре Набережно-Челнинского института КФУ прошла встреча с мэром города Набережные Челны Василием Гаязовичем Шахразиевым. Совсем недавно, во время проведения Всероссийской школы студенческого актива на базе спортивно-оздоровительного комплекса «Дубравушка» прошла встреча мэра нашего города со студентами со всей России. 1 сентября, в День знаний, Василий Гаязович выступил с приветственной и поздравительной речью перед студентами нашего вуза. Каждая встреча проходила в самой дружественной и позитивной обстановке. Как оказалось, это не последний визит главы администрации города. В инжиниринговом центре состоялась публичная лекция на тему итоги социально-экономического развития города. За последний год в Автограде было сделано немало. Внесен большой вклад в развитие инфраструктуры и социально значимых проектов. Наверное, нужны два составляющих, которых надо начинать в слишком юном возрасте, допустим, в дошкольном образовательном учреждении в школе. Это особая любовь к нашему городу, который называется сегодня патриотизм. Второе – это создание комфортных условий для проживания. То есть это достойная заработная плата, хорошие условия быта. Но и самое главное, что этот комфортный город, которого никогда не хочется покидать. Еще одним именитым гостем стала Светлана Михайловна Захарова, председатель Комитета Государственного совета Республики Татарстан по социальной и молодежной политике. Основной целевой аудиторией лекции стали старосты групп, профорги отделений и активисты самых разных направлений студенческой жизни института. Ведь именно на них и на всех студентов крупнейшего вуза Автограда возлагаются большие надежды. Я считаю, такие встречи очень полезны для нашего вуза, потому что все-таки представители власти приходят, говорят со студентами, общаются, передают определенную информацию, студенты ее получают. Не просто какая-то огласка, то, что мы сделали так, а показывают действительно факты, как можно реализовывать себя дальше, как можно показать, проявить себя. Рассказывают про организации, которые не только у нас в городе, а также и в республике. Очень приятно, когда люди такого статуса приходят к народу, приходят к молодежи, проводят такие лекции, такие беседы. Это очень позитивно, это очень классно. Вообще, мэр нашего города прекрасный человек, и мы его часто видим рядом с молодежью. Вот и летом, когда он приезжал, и в лагерь, каждый год в Дубравушку он старается нам приезжать, проводить хорошие, серьезные беседы. Такие цикличные мероприятия идут, это вдохновляет студентов, вдохновляет молодежь. И когда наш мэр, тем более, сам активный, ведет спортивный образ жизни, есть на кого равняться, есть куда стремиться, это замечательно. В завершении встречи Василий Гаязович по традиции поздравил тех студентов, кто праздновал сегодня день своего рождения. А директор нашего вуза Ганиев Махмуд Масхутович в свою очередь вручил мэру благодарственное письмо за поддержку студенческих инициатив, за встречу с активом и внесение особого вклада в воспитание молодежи. Улыбки, громкие аплодисменты, отличное настроение и уверенность в достойном будущем нашего города стали своеобразными атрибутами визита Василия Шахразиева к нашим студентам, которые с неизменным интересом принимают в них участие и с гордостью делятся впечатлениями и фотографиями со своими друзьями. Тема социально-экономического развития всегда будет актуальна для каждого жителя и гостя города, а зависит развитие во многом от нынешней молодежи. Именно поэтому важно как можно чаще проводить подобные публичные лекции со студентами самого крупного вуза Автограда. Любовь Архипова, Раиль Хуснудинов, специально для Студпроф.рф.